Всем добрый день, я Наташа Комиссарова, добро пожаловать на мой канал. В сегодняшнем видео я хотела бы рассказать вам о своем готовом изделии. Это детский свитерок, и он выполнен в технике реглана погона. Что интересно здесь, в регланом погоном теперь никого не удивишь, но могу вас удивить, себя тоже удивила. Я вязала его снизу. Это был своего рода эксперимент для меня, потому что все пропорции я составляла сама, немного основываясь на том, как это вязалось бы сверху, но сверху я никогда не вязала, поэтому опыта в этом у меня нет. Но то, что получилось, в принципе, меня удовлетворяет. Могло бы быть, конечно, лучше, но в принципе это меня тоже устраивает. Сделала я, конечно, ошибки. Об ошибках я вам тоже расскажу в этом видео. Я вам расскажу, как я его вязала, из какой пряжи, что у меня получилось. Расскажу вам количество петель, которые я набирала. В общем, такой кратенький обзор, кратенький мастер-класс, можно сказать, по этому изделию. Итак, сначала чуть-чуть о пряже. Вязала я ее из пряжи датского производителя фирмы Hobby. Это 100% хлопок. Хлопок 8×4, он такой довольно пушистенький. Подозреваю, что может неплохо закатываться. Ну, посмотрим. Пока я изделие простирала на 40 градусах, и не сильно он пушится пока, по крайней мере. Но собираюсь стирать в 60 градусов, как и все свои хлопковые изделия, со всеми вещами. В данном случае я просто боялась, что может быть что-то с цветом, потому что рекомендует нам производитель цветные изделия стирать на 40 градусах, а белые на 95. То есть проблема могла бы быть в цвете, но с цветом ничего не случилось, поэтому думаю, что при 60 градусах тоже ничего не случится. Параметры могут чуть-чуть поехать, но посмотрим. Для меня это будет даже в плюс, потому что изделие получилось большеватым на ребенка. Моему ребенку без 3 месяцев 4 года. Но свитерок, он ему большой, а большой как раз на ширину этого манжета и чуть-чуть по спинке. Но я об этом знала, потому что спинка должна была быть 30 сантиметров, а у меня получилось 33. Поэтому я уже даже по ходу вязания видела, что не получается, так как я задумала, но пропорции все-таки говорили мне вязать так, как я связала. Итак, 50 грамм, 170 метров. 2,5-3,5 рекомендации по спицам. Я вязала изделие на 3 миллиметрах. И, в принципе, это нормальная ширина спиц для этой пряжи. Моя плотность. В квадратике 10-сантиметровым 25 петель и 38 рядов в высоту. Цвет, если кого-то это интересует, 29 синий и 20 зеленый. Ушло у меня на это 3 мотка зеленого цвета и 3 мотка синего цвета. Это то, что у меня осталось от мотков. В общей сложности тут где-то 250 грамм весит это изделие. То есть практически целый моток у меня остался еще от 6 этих мотков. Итак, немного слов, как я это... много, наверное, все-таки слов, как я это вязала. Итак, вязала я это снизу, набирала 200 петель плюс 1 на замыкание в круг. Я начинаю всегда вязать по изнаночному ряду, мне просто этот ряд больше нравится, чем лицевой, то есть я изнаночный ряд делаю лицевым, мне так нравится. Провязываю 23 ряда в ширину здесь, точно так же по рукаву. Спицами номер 2. Потом я переходила на троечку и вязала полоски. В полоске у меня 21 ряд. Здесь у меня 1, 2, 3, 4, 5 полосок. И здесь у меня заканчивается на 13 ряду эта полоска. Как переходить на нить другого цвета, у меня есть видео. У меня есть несколько видео по этому изделию. Их всего 7. И я вам буду внизу в инфобоксе оставлять подсказочки под номерами. И эти номера я буду проговаривать сейчас в видео, чтобы вам было легче найти эти видео и легче было сориентироваться где что.
То есть это будет видео под номером 1, как перейти на нить другого цвета, чтобы не было ступенек, чтобы этого не было видно. Итак, провязала до подрезов, оставила на подрезы по 8 петель и пришла к провязыванию рукавов. 31 сантиметр здесь у меня в длину, точно так же 31 сантиметр в длину по рукаву, идентичный, все точно так же вяжется по рукаву, как и по телу. Манжет 64 петли плюс 1 для замыкания в круг, и точно так же вяжем, тоже 13 ряд, здесь останавливаемся. 5 прибавок. Прибавки в таком темпе. 1, 1, 2. И здесь одна прибавочка до подрезов. Итак, присоединяем подрезы. Тоже 8 петель. Здесь 8 петель. У меня есть видео точно так же, как соединить подрезы. Это будет видео под номером 2. Дальше, после присоединения подрезов, я провязала 6 рядов без прибавок. Без убавок, и это, честно говоря, была ошибка в данном случае, потому что реглан получился длинноват. Я думаю, что сразу надо было бы переходить на провязывание убавок с центральной петлей. Совет вам закрывать подрезы тогда, когда вы провяжете, конечно же, пару рядов, потому что сразу это будет проблематично. Дальше переходим на вязание убавок с центральной петлей. Я сделала чуть-чуть больше убавок по переду, чем по спинке. Здесь у меня 6 рядов было без убавок, но 6 рядов это сзади. Здесь у меня было 5 рядов, и в 6-м ряду я здесь сделала убавку с центральной петлей. Так, именно минус 4 петли по переду, чтобы это было лучше выглядело. То есть здесь у меня 5 рядов, там у меня 6 рядов. Итак, ряд без убавок после всего этого, и дальше начинаем делать убавки только по рукаву. Как это делать? Убавки с центральной петлей. Их у меня тоже 6. В каждом втором ряду делаем убавки. Итого 12 рядов здесь получается. Через ряд все идет. Дальше переходим. У меня, кстати, тоже есть видео. Видео будет под номером 3. Так что тоже переходите, можете посмотреть. Дальше переходим на убавки только со стороны рукава. И как это сделать, вот эту вот линию, чтобы она тоже осталась видна. Есть видео, это будет видео под номером 4. Так, как сделать, чтобы и с этой стороны это было одинаково. Провязано у меня здесь 14 убавочных рядов. Тоже убавки в каждом втором ряду. Итого 28 рядов вместе. Последний ряд без убавок, и дальше я переходила на провязывание уже самого погона, то есть убавки мы делаем уже по телу. На момент, вот этот момент, когда здесь мы стоим, у меня было 214 петель на спицах. Когда мы начинаем провязывать погон, у меня этот погон надо провязывать убавки в каждом ряду. То есть здесь мы вяжем. Здесь я провязала 8 штук в каждом ряду до провязывания ростка. И как это провязывать, у меня тоже есть видео. Это будет видео под номером 1, 2, 3, 4, 5. Под номером 5. Как провязывать, опять же, вот эти вот в каждом ряду убавочки. Только по стороне тела. И далее мы рассчитываем росток. А росток я рассчитывала следующим образом. Росток у меня идет только по переду, между этими центральными петлями. И до того момента, когда я перешла на росток, у меня было 182 петли на спицах. Я собиралась вязать росток в 12 оборотов. 12 рядов, то есть 12 петель отсюда уйдет и 12 петель идет отсюда. Всего у меня было 65 петель здесь до провязывания ростка. Минус 12 здесь, минус 12 здесь, минус 7 центральных петель, которые я оставила нетронутыми. И от них в стороны будут идти развороты. Как я рассчитывала расстояние между петлями для разворота? 7 петель, потом через следующую 5, потом через 4, потом через 4, через 2, 1 и 1 у нас остается.
Откуда я взяла эти параметры? Честно говоря, эти параметры я взяла ниоткуда, просто по правилу, что оно должно идти от большего к меньшему, и последняя петля должна остаться одной. Если у вас одна петля не останется, если останется две, а тем более больше, у вас изделие будет выгинаться, то здесь будет пузырь. То есть очень важно, чтобы в конце у вас осталась одна петелька, и, конечно, там же разворота делать не будем. Здесь вы могли сделать что угодно. Можно сделать, не знаю, 4, 4, 3, 1, 1, по-любому, только главное, чтобы от большего к меньшему последняя единичка. Так, я поделила. Это было 17 петель. Так, здесь и здесь я делила. То есть 65 минус 12, минус 12, минус 7, остается по 17 петель здесь, и их делите на количество разворотов. В моем случае это было 6. Как вы поделите, опять же, это от вас зависит. Дальше. Дальше переходим на вывязывание ростка. С ростком, может быть, можете тоже столкнуться с проблемой, потому что вот эти вот линии у нас должны выглядеть одинаково, правда? И ввиду того, что вязать нам надо с каждой стороны, как бы в каждом ряду делать убавки, то и по изнаночной стороне, и по лицевой стороне нам надо делать убавки, но так, чтобы это все выглядело одинаково. И у меня есть тоже видео на то, как это сделать. Это видео под номером 6. Тоже переходите, смотрите, как сделать такие убавки по изнаночной стороне. Итак, мы все провязали. У нас осталась одна петелька здесь. И после этого мы провязываем один ряд лицевыми. Лицевыми, чтобы все выровнялось, чтобы вот эти вот разворотные дырочки у нас тоже все спрятались, чтобы это все ровненько было выглядело. И дальше у меня опять же есть видео, как сделать горловину. Горловина у меня сделана по открытым петлям, для того, чтобы она была как можно более эластичная. Если вы закроете петли и сделаете горловину по закрытым петлям, она не будет настолько эластичная, и может быть проблема с тем, что голова ребенка просто может не входить туда так хорошо, как хотелось бы. Поэтому переходите номер 7, ссылочка, как это сделать, как это связать. Планочка на двойке, это полая резинка, можно сказать, только связанная как бы в карман, чуть-чуть с поднятыми петлями. 2,5 планочка, потом я перехожу на резинку 2 на 2. Когда я повязала росток, у меня осталось 134 петли. Так? 134 петли это у меня горловина. Но проблема в том, что мне нужно связать резинку 2 на 2, а 134 на 4 не делится, а 132 делится, поэтому 2 петли мне надо было убавить. И убавила я их, когда начинала провязывать, вот здесь у меня начало ряда, когда начинала провязывать резинку 2 на 2. Я при начале провязывания убрала, сделала 2 петли вместе и в конце. И поэтому у меня получилась здесь убавка этих 2 петель. Вот такое у меня изделие получилось. Это вкратце о том, как я это вязала. Что меня удивило здесь. До того, как я связала горловину, я посмотрела на это изделие. Посмотрите, я вам тоже оставлю фотографию. Фотография, правда, после того, как я уже связала горловину, но все равно это чуть-чуть видно. То есть она стоит чуть-чуть колокольчиком. Но когда не было самой этой горловины, не было обвязки, она вообще стояла так вот колокольчиком. Я очень часто видела такой эффект, когда вязали изделие сверху. И так вот оставалось. Мне это очень не нравилось, но я рискнула, оставила. Надеялась, что горловина это все выровняет. Ну, так и случилось. Теперь все хорошо, никаких колокольчиков нету. Плюс еще один такой момент с рукавом. Рукав у меня сел очень сильно. Изделие у меня село по длине на 1 сантиметр и вытянулось по ширине на 1 сантиметр тоже, но рукав у меня сел на 3 сантиметра. Здесь у меня сейчас 51 сантиметр, а здесь 28. Все изделие в ширину 38 сантиметров на данный момент и в длину тоже 51 сантиметр, считая от сюда до кончика резинки. И вот этот вот рукав, когда я его связала, он был вот так вот как-то вниз, так шел.
Может, это какой-то эффект того, что я так сделала убавки, и еще не было выстирано. Но меня это очень огорчило. Но опять же, конечно же, я не буду это все перевязывать, потому что надеялась на чудодейственную силу ВТО. И так это и случилось. Сейчас все это хорошо выглядит. Вот, потому что если бы рукав в данном случае был внизу, вот так вот он шел вниз, то для детских изделий это очень плохо. Ну, не как очень плохо, это просто неудобно, потому что дети бегают, прыгают, лазят везде, по горкам и так далее. И когда они поднимают ручки, то все изделие тоже идет вверх. Для взрослого изделия это не критично, но для детского это просто-напросто неудобно. Но все выровнялось, я довольна, так что здесь все хорошо. Еще один момент такой, откуда же я брала вообще расчеты и мерки какие. Мерки я брала не с ребенка. Мерки я брала, можете взять любую абсолютно футболку или свитерок, который вас, фабричный даже, который вас устраивает, и смотрите на изделие. Так. Вот это вот расстояние, это у вас идет до момента провязывания по прямой, тут вот. Дальше меряете здесь расстояние по прямой. Так, сколько здесь привяжете. Вот чуть-чуть меньше возьмите, чтобы еще учитывать вот эту вот часть. И какую ширину вот здесь вот провязать, вот тут вот, тоже берете на основании свитерка, берете расстояние вот здесь, где идет по прямой, здесь, где идет по прямой. Вот просто вот это вот берете расстояние в сантиметрах. Я знала, что у меня получится свитер больше, я видела уже по ходу вывязывания, но я взяла слишком большое количество петель на тело, поэтому делать верх узким уже не было смысла. И поэтому изделие у меня вышло большевато. Покажу вам еще, как изделие выглядит в конце. Я сделала фотографию, смотрите. В принципе, на данный момент оно меня устраивает. То есть, думаю, что к осени мы уже сможем его нормально носить. Оно не настолько сильно большое, чтобы откладывать это в долгий ящик, но я собираюсь повторить это изделие. Ну, не это же, конечно, но в такой же технике буду делать еще одно, чуть-чуть поменьше, учитывая все вот эти вот недочеты, которые здесь у меня были. Если вас интересуют какие-то еще моменты, пожалуйста, напишите в комментариях, я это учту и буду по ходу вывязывания делать заметки и тоже их выкладывать. Поэтому, пожалуйста, пишите, если что-то вас интересует. И это, в принципе, все, что я хотела вам показать. Спасибо большое за внимание и до новых встреч!